Исповедуйтеся Господеви и призывайте имя Его, возвестите во языцах дела Его, воспойте Ему и пойте Ему, поведите вся чудеса Его, хвалитеся о имени святим Его, да возвеселится сердце, ищущее Господа, в защите Господа и утвердитеся в защите лица Его воину. Помяните чудеса Его, я же сотвори, чудеса Его и судьбы уст Его. Семя Авраам ли раби Его, сынови Иаков ли избранни Его, той Господь Бог наш по всей земле судьбы Его. Помяну век завет Свой, слово еже заповедав тысячи родов, еже завеща Аврааму и клятву Свою Исааку, и поставию Иакову в повеление и Израилю в завет вечен глаголя. Тебе дам землю Хананию, уже достояние вашего, внегда быть им малым числом, малейшим и пришельцем в ней. И прийдешь от языка в язык, и от царствия в люди ины, не оставя человека, обидите их и обличи о них цари. Не прикасайтесь помазанным моим, и во пророцах моих не лукавнуйте. И призва гладно землю, всякое утверждение хлебное сотры. Посла пред ними человека, в раба продан бысть Иосиф. Смириша во оковах нозе его, железо пройде душа его. Донде же прииде слово его, слово Господне разже его. Посла царь и разреши его, князь людей и остави его. Постави его господина дому своему и князя всему стяжанию своему. Наказати князя его, яко себе и старца его умудрите. И вниди Израиль во Египет, и Иаков пришельствовал в землю Хамову. И возрасти люди свое зело, и укрепи я паче врагов их. Преврати сердце их, возненавидите люди его, лесть сотворите в рабех его. Посла Моисея, раба своего, Аарона его же избра себе, положи в них словеса знамений своих и чудес своих в земли Хамове. Посла тьму и помрачи, яко приогорчиша словеса его. Приложи воды их, кровь и измори рыбы их, вскипе земля их жабами в сокровищницах царей их. Речей придоша песи и мухи из книпы во вся пределы их. Положи дожди их, грады, огонь попаляющий земли их. И порази винограды их, и смоку их, и сотры всякое древо предел их. Речей и придоша прузии, гусеницы, им же небе числа. И снедоша всякую траву в земли их, и поедоша всяк плод земли их. И порази всякого первенца в земли их, начаток всякого труда их. И изведе я сребром и златом, и небе в коленах их боляй. Возвеселися Египет во исхождении их, яко на паде страх их наня. Распростре облак в покров им, и огонь еже просветите им ночью. Просиша и придоша крастили и хлеба небесного насытия. Разверзи камень и потекоша воды, потекоша в безводных реки. Яко помяну слово святое свое, еже к Аврааму рабу своему. И изведе люди своя в радости, и избранные своя в веселье. И даде им страны язык, и труды людей наследоваша. Якуда сохранят оправдание его и закона его взыщу.